Сама цель такая, чтобы здесь была движуха, здесь была жизнь, музыкальная жизнь. Ну хотя бы на таком уровне, как там в том же Харькове. Человек должен жить там, где он чувствует себя человеком. Человеком. Если здесь ходили люди, у которых черные лица, которые вздрагивали от каждого выстрела, от каждой сирены, хотели все, так нельзя жить в постоянном страхе. Ну, просто нельзя. Поэтому я, вот когда говорят, что уехал кто-то, ты там осуждаешь или одобряешь? Я одобряю. Человек должен жить там, где чувствует он себя, ну, хотя бы базовое, безопасно. Окей, okay. он тогда может жить, дышать, чем-то заниматься, а не ходить здесь. Все. Почему я не уехал? Ну, потому что у меня с какого-то возраста ну, такое понятие, как страх, он ну, ну, просто ушел. То ли я там каким-то фаталистом стал, то да нет, я жизнелюб, оптимист. Все. Ну, у меня отсутствует страх. Я не боюсь. Я уже много раз в жизни говорил, что какой хороший день. Я уже не зря прожил эту жизнь. И это не пафос, не там. это реально так живешь. Спасибо Богу, еще один день дал, еще один прекрасный день дал. Да. Как оно что, случится, ну, не в наших это руках. Это все. Уезжать куда? За границу нет, куда-то, ну, скажем так, под ракетные обстрелы. Ну, из... Тут, хоть ты во Львове, хоть ты в Днепре, хоть ты. Ну, нет, нет безопасных мест. Если сюда зайдут, я, я тут жить не буду. Тогда, естественно, я буду драпать отсюда, прям, прям аж бегу. Потому что остаться под оккупацией, это равносильно вот, для меня лично, самоубийству. Это тоже своего рода инструмент уникальный, коллекционный. Я уже не помню историю, там не буду цифрами пугаться. Вот фирма Ибанес такую, вот Олди Миола любил на такой гитаре играть. Видите, такая маленькая, аккуратненькая. И вот, и вот перед войной мы пришли к тому, что я начал отказываться от вот этих всех примочек, от тяжелых звуков, от всего. И мы начали писать проект, где есть только вот обычная классическая гитара с нелонными струнами, бас-гитара, барабаны и вокал. Все, больше ни одного инструмента. И этого было вот так вот достаточно для музыки. вот перед войной я работал обычным водилой аварийки. Я понял, я не то что проникся, во-первых, насколько это важное дело, насколько как, а как оно проявилось. Вот когда ну вот пер, пер первый вот март месяц, вот эти вот морозы, когда здесь массовая была эвакуация, когда вот позакрывались все жейки, когда все, вот осталась одна аварийка. Я зауважал этих людей простых, работях там туда-сюда, себя зауважал, начальство зауважал. И ты понимаешь, когда у тебя город, а у вас тут осталось там 30 с чем-то человек на весь город. И ты, когда смотришь, как это работает, ты понимаешь, что без этих людей, ну, городу бы был, был в буквальном смысле оплык. Без людей, которые этот город обслуживают, он не может сам по себе жить. Это, это не деревня. Я поблагодарить хочу, что вот эти люди, которые обеспечивают именно жизнедеятельность города, это... По обычной жизни их не ценят, но вот два года это была работа, конечно, на убой. Это гитара Джоса Сатриани, есть такой известный американский гитарист. Мало того, она как бы не, не в магазине куплена, а из его конюшен. Лет 20 назад было вот этим гитаристам модно так по мастер-классы, так сказать, давать большие гитарные. И вот это, когда я, как бы там, пройдя какой-то выбор осознанный, захотел купить эту гитару, мне друзья в Америке сказали, есть такой вот вариант из конюшин. Он просто по Америке летает по мастер-классам, ну там собирает 100 человек, там 100 человек. И чтобы не возить с собой гитары, сеты, у него в каждом месте, это было более-менее, стояла такая гитара, но это именно его гитара, сделана для него, а не в магазин на продажу. Мы можем получить вот эту вот гипсоновскую такую гнусавость. А вот такой характерный звук для страта. Немножечко стеклянный. Это, наверное, сейчас самое ценное, что есть у меня в жизни. Мы сейчас не можем строить планы. Не можем строить планы. Я привык... Вот это все, вот это не баловство, это строго, ну вот как все законы жанра, ну как бы там строишь завод, строишь пекарню, там строишь там и подром, это все развивается по каким-то там вот вот по этапам, по ну как бы вот начинаешь с одной гитары, потом две, потом три, потом пять, потом студия, потом аппаратура. И раньше это все вот как мы за год где-то за год мы там подняли реально вывели на какой-то уровень студию. Если раньше мы хотя бы ну, не очень хорошо, бы хотя бы на песке писали, что ты завтра ветра нету, ты прочитал, да, то сейчас все наши планы мы пишем на воде. Вот сейчас мы планы на воде написали, вот написали, прочитали и все. Нельзя ничего планировать. Сегодня у нас выступление, мы поиграем у хороших друзей, где-то еще кусочек позитива принесем и все. Вот это вот больше всего, наверное, вымораживает. Ну, это же со студии. Это все было под потолком, подвешено, на стенах у нас там. То есть декорировали. Там на стенах висело, много было под потолком подвешено. Вот эти туфли были под потолком подвешены, как раз посредине. А у мне знакомые позвонили. Серега, у нас для тебя что-то есть. Что? Привозят мне вот эту фигню. Вот мы подумали на тебя похуже. Я говорю, что я что, негр? Я что, негр? Я не негр. Совсем не похож. Это уникальный аппарат. Говорю, мы столько не зарабатываем, чтобы эти 40 килограмм на концерты за собой таскать. И в большом стадионе я даже подзвучку на него не ставлю. Я, я его на полной громкости не слышал никогда. Ну, он абсолютно ламповый, абсолютно. У меня детство прошло вот так вот, в авиаперелетах, туда-сюда. Я где-то там в одном месте не жил. Тут там, тут там, тут там, тут там. А в Краматорск... Я в Краматорске 75 года. Мне было 10 лет в 75-м году. И как бы тут я резко стал самостоятельным. Меня все это так задолбало. А тут такой возраст, что там Друзья настоящие, вот они там. Первая девочка, которая тебе там по-настоящему понравилась, уже там такое, уже там какие-то гормоны начинают гулять. Это земля, здесь здесь мой отец похоронен, здесь мои родственники похоронены. Ну все, все, я кроматорчанин, я не собираюсь никуда, я поездил по миру. Я не, мне там не понравилось, там не понравилось. Вот здесь, вот вот меня вот это все устраивает. То, что не устраивает, может что-то сделать лучше. Ну, постарайся хотя бы. С годами это вообще уже такое ощущение, что отсюда корни выросли туда. Вросли они такие эластичные, позволяют на какое-то расстояние убежать. А потом тебя опять назад сюда. Пух, сядь на пупу. Вот тут твое место. Ras, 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 ras